Почему думаем, что это избили сотрудники Беркута? Потому что избиение длилось около 30 секунд. То есть, как говорят врачи, что сломать верхнюю челюсть, ну это простой человек, то есть не я там, ну, не мы все вместе это не сможем. Это должны быть люди подготовленные. Случается избиение наших журналистов. Избиение случается конкретно по домашним адресам то есть буквально возле подъездов тех квартир, где они проживают. Я считаю, что такой утечки быть не могло, но в связи с тем, что наше мнение с заявителем расходится, с представителем общественной организации, он напишет заявление, и мы примем от него заявление, и проведем по данному факту служебную проверку. Мы хотим с ним поговорить. С ним А у него речь